Donaudampfschifffahrt, Elektrizitäten, Hauptbetriebswerkbau und Beamtengesellschaft. Немецкий язык. Немецкий язык является одним из германских языков, а если быть более точным, то одним из западногерманских. Где его используют? На немецком говорят около 100 миллионов человек, он является самым распространенным родным языком среди жителей Евросоюза, даже несмотря на то, что Великобритания еще пока оттуда не вышла, и третьим по распространенности языком в интернете после английского и русского. Больше всего носителей немецкого проживает на территории, полностью включающей в себя Германию, Австрию и Лихтенштейн, мелочь не забываем, большую часть Швейцарии, а также некоторые находящиеся поблизости регионы других стран. В Германии, Австрии и Швейцарии существуют 3 немного различные нормы немецкого языка, но помимо этого на всей этой огромной территории можно найти великое множество диалектов. Нижненемецкий язык когда-то был языком межнационального общения в Ганзе, экономическом и политическом объединении городов на севере Европы, простиравшемся от Кёльна аж до Новгорода. Но потом Мартин Лютер перевел Библию на немецкий язык, а он был носителем верхненемецкого диалекта, поэтому и литературный немецкий теперь базируется на верхненемецких диалектах. Кстати, верхненемецкие диалекты делятся на центральные и южные, и граница между ними примерно совпадает с линией под названием Weißwurst Äquator, или экватор белых сосисок, потому что к югу от этой линии все едят белые сосиски. А еще там постоянно пьют пиво, и все девушки ходят в дирндлях. Но мы отвлеклись. Орфография. Немецкий алфавит отличается наличием букв с умлаутом, то есть с 2 точками над ними. Потом умлаут стали использовать чисто для стиля такие heavy-metal группы, как Motorhead и Motley Crue, из-за чего на концертах в Германии фанаты орали их названия не так, как во всех остальных странах. Еще в немецком языке есть такая буква, она называется SZ, которая, однако, уже 100 лет как не употребляется в Швейцарии. Она передает звук «с», и при написании всего слова заглавными буквами может быть заменена на... Назовем это 2 «с» подряд. А теперь взгляните на этих двух великих людей. Их имена стали известны русскоязычным людям довольно давно, поэтому мы их называем Фрейд и Эйнштейн, тогда как в современном немецком языке их имена звучат как Фройд и Айнштейн. В 1974 году правила передачи этих буквосочетаний в немецко-русской практической транскрипции изменились, поэтому теперь расхождений с современным немецким произношением стало меньше. Но ведь наверняка есть еще в России очень пожилой спортивный комментатор, который восхищается игроком немецкой сборной по фамилии Швейнштейгер. Грамматика. Тут, конечно, тот еще карнавал. Глагольная приставка может отделиться и убежать в конец предложения, а ведь в немецком возможны не только длинные слова, но и длинные предложения. Весь смысл предложения можно поменять на противоположный, опять же, в самом конце, добавив одно маленькое слово «nicht». «Ich liebe dich», «Я люблю тебя», буду дарить тебе цветы каждый день, мы проживем долгую и счастливую жизнь и умрем в один день. «Ich liebe dich nicht», «Я не люблю тебя», у тебя не все в порядке с психикой, иди лечись, ты портишь мне жизнь, ты тварь, я подаю на развод. Лексика. Немецкий язык активно заимствует слова из английского, в результате чего вырастают такие монстры, как слово downgeloaded, которое можно перевести как «скачанный». Но в свое время немецкий подарил русскому языку огромное количество слов. Зная, например, как буквально переводится слово «бутерброд», начинаешь понимать, что бутерброд с маслом – это почти как масло масляное, но только еще с добавлением хлеба. Зачем нужен немецкий язык? Чтобы читать в оригинале труды немецких философов, чтобы читать в оригинале труды немецких физиков, которые в начале 20 века построили совершенно новую науку. Ну и чтобы флиртовать с девушками в дирндлях на Октоберфесте. Почему нет? Учите немецкий. Lernen Sie Deutsch.